Вэу. Сломал ветку. Что-то тут деревья повалило, капец. Как будто тут было это землетрясение, а не ветер. Это старые деревья. Я как-то толкнул, оно упало. Мы так разбиваем на стоит. Ну, где ты, дорога? О. Ну, она ж там где-то. да не, ну по идее, блин, где там мы сейчас что-то пересечем? Где-то что-то. Это точно. Какой-то стоит, похоже, но что-то тут давно, наверное, кинуто. Ты его накладывал. Что-то мы. Ну, пока едем. Я думаю, что так по лесу можно и доехать. Куда-то можно, да? Ну, а что, все время погода. Не говори. Но пока что-то не виднеется. Тропинки. Вау.